Я опираю. Без связи это фигня. Ой, видишь? А метро закрыто? А, ну, ходит. Еще машинки едут. Что, метро все еще закрыто? Можно машинки доехать? Отсюда, да? Что метро закрыто? Еще было закрыто. Метро. Девка какая-то спрашивает, что метро все еще закрыто? Я в том году понял сразу просто последний залп я услышал в тишине. Прям тут дует, а? Жетончик. На память ставим. Через 50 лет на себя посмотрим. Сейчас посмотрим, сколько народу в метро. Фига себе. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Проспект. Уважаемые пассажиры, Тоже в случае возникновения чрезвычайной